Порода кошек. Невская маскарадная кошка. Невская маскарадная кошка – это порода длинношерстных кошек, имеющая колор пойнтовый окрас и ярко-голубые глаза. По сути, невская маскарадная кошка – это кошка сибирской породы с окрасом, похожей на окрас сиамский. Эта порода является гордостью российских заводчиков, однако и в других странах есть множество питомников, где выращивают невские маскарадные кошки. Описание невской маскарадной кошки. Свое название невская маскарадная кошка получила из-за своей маски на мордочке, которая делает ее схожей с красавицей, собравшейся на маскарад. Порода довольно крупная, вес которой кошки достигает порядка 5-6 кг. Вес взрослого кота значительно больше, около 8-9 кг. Окрасы невских маскарадных кошек могут быть довольно разными. Самый распространенный окрас среди кошек этой породы – сил пойнт, то есть светлое тело с темно-коричневым, иногда почти черные пойнты, лапы, хвост, уши, мордочка. Иногда невские маскарадные кошки окраса сил пойнт становятся уникальной благодаря затемнению в окрасе. Очень многим людям нравится такое затемнение, и порой в питомниках спрашивают только такие затемненных кошек. Еще один привлекательный окрас, когда невская маскарадная кошка имеет белые лапы. Такие окрасы носят приставку с белыми, например, Seal Point с белым. Глаза невской маскарадной кошки могут иметь разные цвета, от цвета голубого до сапфирового синего. Некоторые кошки этой породы имеют довольно нежный и добрый взгляд и очень миловидную мордочку, в то же время, как и соответствует требованиям породы. Однако нравится многим владельцам и любителям невских маскарадных кошек. Шерсть невской маскарадной кошки достойна внимания, подобно сибирской кошке. Шерсть невской маскарадной не вызывает аллергических реакций, даже особо чувствительных аллергетиков. Поэтому, если в нашей семье есть человек, страдающий аллергией на шерсть, а завести питомника очень хочется, рекомендую вам обратить внимание на невских маскарадных кошек. Но это еще не все сходства с шерстью сибирской кошки. Шерсть маскарадной кошки видоотталкивающая, гладкая и не требует за собой особого ухода, так как никогда не сталкивается и не образуется колтунов. Еще одна особенность шерсти этой породы, доставшая от сибиряков, наличие шерстяного воротника и штанишек на задних лапах.